в частности, на медикаменте, который называется Distilben. En France, qui a fait beaucoup parler de lui parce que dans les années 70, on s'est rendu compte que ce médicament, en fait, il servait à éviter les fausses couches du bébé, c'est-à-dire pour éviter que le bébé naisse trop vite. Этот препарат использовали для того, чтобы предотвратить преждевременные роды у женщин. Mais malheureusement, on s'est rendu compte, une génération après, que ce médicament hormonal induisait des cancers chez les filles des femmes qui avaient eu ce traitement. Подтверждение было получено следующим образом. Этот препарат был обнаружен в крови детей, людей, на которых проводились исследования. Cancer et aussi des malformations au niveau de l'utérus. Это канцерогенные молекулы, да? Malformation du utérus. Задержка развития у детей, у плода. Si bien que quand ces jeunes filles voulaient devenir maman, en fait, elles ne pouvaient pas, la grossesse s'arrêtait environ à 5-6 mois. Получается, что дети этих людей, на которых проводились исследования, когда эти женщины сами становились в положении, они не могли выносить ребенка более 5-7 месяцев. Et ça, c'est vraiment l'exemple typique de l'action invisible à retardement du perturbateur endocrinien. Это вот одно из самых ужасных действий эндокринных разрушителей. Puisque ce sont les enfants qui, malheureusement, ont les effets négatifs. Потому что, к сожалению, негативный эффект, то есть он принимает на себя дети, людей, которые потребляли их. Donc ça, c'était dans les années 50, 70. Это происходило в 50-х, 70-х годах прошлого века. Et en ce qui concerne la cosmétique, c'est dans les années 90-2000 qu'on a vraiment compris qu'il y avait des molécules qui perturbaient le corps humain. Что касается косметики, то окончательно люди это осознали где-то в 90-е, 2000-е годы, подобные действия. Et en France, on a commencé vraiment à faire de la cosmétique naturelle, donc dans ces années 90, 2000. Как раз в это время во Франции люди пришли к решению, что надо создавать натуральную косметику. Et vous ici, un petit peu après. А вы здесь уже чуть-чуть позже. Et donc vous êtes des pionniers ici en Russie. И поэтому здесь вы являетесь пионерами этой теории, этой работы. Des champions. Чемпионами. Спасибо. Et vous savez, ce n'est que le début de l'aventure. Parce que moi, quand j'ai commencé il y a plus de 20 ans, on me regardait avec des grands yeux de « Ah, pourquoi ?» И вы знаете, это все на самом деле только начало истории, потому что когда в начале 2000-х Вселенная начала этим заниматься, на нее все смотрели с большими глазами и не понимали, зачем все это делать. Et aujourd'hui, on a les preuves scientifiques, il y a des programmes de recherche nationaux contre ces perturbateurs endocriniens. А сегодня есть уже научные исследования, специальные национальные программы, которые разработаны для борьбы с эндокринными разрушителями. Donc aujourd'hui, on a des preuves, mais on avait commencé il y a 20 ans. Сегодня есть четкие подтверждения тем исследованиям, которые были начаты 20 лет назад. Et vous, c'est ce que vous faites ici. Vous êtes en avance de 20 ans sur les autres en Russie. И то, что вы сегодня здесь делаете, вы на самом деле на 20 лет впереди всех остальных людей в Et il y a des décalages comme ça. Par exemple, всегда есть какие-то такие разрывы во времени. Si vous allez voyager, par exemple, au Danemark, если, например, вы путешествуете в Данию, vous verrez que là-bas, ils sont encore plus en avance qu'en France. Вы увидите, что там эти исследования, они еще на шаг впереди Франции, например. Parce que là-bas, il y a des supermarchés entiers de bio et de naturel. Tout est absolument bio et naturel. L'alimentation, les produits d'entretien, tout. Потому что там абсолютно все сейчас пришло к натуральности. Продукты питания, косметика, одежда, все вообще. Bio et naturel. Et il n'y a que ça, parce que pour eux, c'est naturel. C'est évident que... Для них это абсолютно нормально, натурально, они уже привыкли к этому. Nous, en France, c'est un petit peu moins. On a des magasins bio, mais on a les grands supermarchés classiques. У нас во Франции это немного меньше. У нас, конечно, есть магазины с уклоном био, но в том числе есть огромные гипермаркеты с обычной продукцией. Voilà, c'est des magasins de taille moyenne. Et обычно магазины био, они небольших размеров. Et ici en Russie, en avril, quand je suis venue avec Oksana, on a été se promener un tout petit peu, il nous reste un tout petit peu de temps, et elle m'expliquait que maintenant il y avait des rayons bio, et ça c'est nouveau, c'est depuis 1 an ou 2 ans, je crois. И Оксана мне объяснила, что здесь у нас немножко тоже по-другому, у нас пока нет таких глобальных магазинов, у нас чаще это
отделы больших магазинов, которые имеют уклон био. Donc vous voyez, c'est le début, vous êtes en avance, c'est le début, c'est en train de grandir. Ce qui semble une évidence pour nous, qui ne l'est pas encore pour la majorité des consommateurs en Russie, ça va le devenir. Dans 20 ans, ça sera une évidence. То есть вы можете видеть, что вот это маленькое начало, маленький эффект, в начале которого вы тоже находитесь, он обязательно произведет нужную реакцию, и это все будет увеличиваться, это ваша миссия на цену. Donc moi, je vous encourage encore et encore. Я желаю вам удачи в этом. Alors, ce sont des choix de tous les jours, parce que regardez, il y en a partout. Каждый день мы вынуждены делать выбор. Мы не вынуждены, мы должны его делать. Il y en a partout. Des Потому что phtalates. эндокринные разрушители, они находятся везде абсолютно. Les phtalates, on en a Например, фталаты. dans les cosmétiques, parce Мы que можем найти в косметике. ça accélère la pénétration des produits, Это ça accélère les усиливает parfums. проникновение продуктов. Et donc, on en a aussi dans les produits d'entretien, les lessives, les produits ménagers. Et Различные домашние химии, которые мы используем, в том числе содержат такие вещества. c'est pour ça que c'est vraiment important d'utiliser au quotidien les produits ménagers, pas que la cosmétique, mais aussi les produits ménagers. Поэтому, в принципе, в жизни всегда, каждый день нужно использовать не только косметические продукты, но и хорошо следить за тем, что нас окружает в доме. То есть использовать для этого чистые натуральные продукты. Dans les produits chimiques perturbateurs, on a aussi les produits fluorés. В химической промышленности используются для производства продуктов различные химические кислоты. Qui sont des anti-adhésifs, mais aussi des tensioactifs pour la cosmétique. Anti-adhésifs, c'est-à-dire pour faire glisser l'eau sur les produits, les poêles, les produits de cuisine, pour pas que ça attache. Les revêtements, Они улучшают соприкосновение с поверхностями, в химику, что красочные материалы. Et les parabènes, bien sûr. Конечно же, парабены. Dans toute la cosmétique, en tant que consommateur. В множестве косметики присутствуют парабены. Alkylphénol. C'est un bon exercice pour moi de lire le russe. C'est bien, c'est parfait. Я немного сверху просто переводила, потому что там было написано, я не очень понятно. Les alkylphénols sont des tensioactifs. Алкилфенолы оказывают тоже очень сильное негативное воздействие. Tout ça sont des perturbateurs endocriniens et bien sûr vous en avez aussi dans l'alimentation, malheureusement, toute la famille des pesticides. К сожалению, пестициды, они присутствуют не только в удобрениях и так далее, но в том числе в продуктах питания могут присутствовать. Ici, le bisphénol, bien sûr, très important. Очень важный еще элемент – это бисфенол. Et pourquoi j'en parle? Parce qu'en fait, c'est dans les produits alimentaires. Donc, почему я об этом говорю? Потому что он часто входит в продукты питания. Les bisphénols sont dans les plastiques. Ça donne des Они plastiques. содержатся в различных предметах, которые сделаны из пластика. Et par exemple, en France, en France et en Europe, spécialement en France, le bisphénol a été interdit dans les biberons pour les enfants. Например, во Франции с некоторого времени запрещено использование бисфенолов для изготовления различной тары для детского питания. Parce qu'il y a une interaction entre le lait qu'on met à l'intérieur et le plastique relargue des perturbateurs endocriniens. Потому что молоко, которое помещается в эти бутылочки, оно впитывает в себя вот эти бисфенолы. Alors, je ne connais pas la réglementation russe, je ne sais pas si... Я, к сожалению, не знаю российское законодательство. Est-ce que quelqu'un sait si le bisphénol est autorisé ou pas? Если это... Нет, у нас раньше детское питание получали в стеклянных баночках. Avant, la solution pour les bébés, on faisait dans les boîtes de verre. Bien sûr, bien sûr. C'est mieux, c'est mieux. Это лучше, да. Et en France, il y a beaucoup de familles qui étaient revenues au biberon en verre. Во Франции очень много сейчас семей возвращаются именно к этому. Они все время используют стеклянную тару. Mais c'est lourd, ça casse. Но это может разбиться, тяжелое и так далее. Много причин. Et
Et donc, Безопасно. Но безопасно. Mais c'est dans la sécurité. mais c'est la sécurité, bien sûr. Да, это безопасность. Les sucettes, bien sûr. En fait, ça a été interdit en France А, dans tous les jouets pour enfants. La sucette, c'était médicinal. Ну да, при изготовлении соусов, да, тоже во Франции запретили использовать, добавлять. Les études scientifiques en France et en Europe nous disent que 80% du bisphénol qu'il y a dans le corps humain vient de l'alimentation et de tout ce qu'on met à la bouche. Исследования, которые проводятся во Франции и вообще в Европе, они показали, что более 80% бисфенола, которые получает организм, они все приходят с продуктами питания. Peut-être qu'un biberon sans bisphénol pour Biosi, ça serait bien. Я думаю, что вопросы надо давайте, наверное. Коробочки наши. Я думаю, да, что это отдельно вопрос. Давайте мы после соберем вопросы, чтобы все не прервалось. Давайте сделаем так, вот если помните, кто был на конференции, да, мы собирали, вы присылали свои вопросы, потом мы как бы после выступления задавали все вопросы. Давайте так вот сделаем, чтобы сейчас не отходить от темы. Et donc, peut-être, je me disais qu'en préparant la conférence tout à l'heure à nouveau, que peut-être un biberon sans bisphénol pour la Russie, pour Biosi, ce serait peut-être une bonne idée. Je ne sais pas. И да, может быть, кстати, сосочки, бутылочки, хорошо сделать в России. C'est juste une idée, je ne sais pas. Il faut augmenter la puissance. Он говорит, что надо сначала увеличить рождаемость детей, а потом производить продукты. Donc, vous voyez, la plupart de ces perturbateurs endocriniens, en fait, ils viennent de l'industrie chimique. Большинство эндокринных разрушителей мы, конечно, получаем из агрохимической промышленности. L'industrie pharmaceutique, cosmétique. Фармацевтическая промышленность, косметическая. Et en fait, le souci, c'est que la pollution, elle est bien sûr dans le produit lui-même, qui interfère avec le corps humain. Le souci, c'est que la pollution, elle est dans le produit lui-même, qui interfère, qui nuit au corps. Le danger, il vient de la molécule. Проблема исходит на самом деле от каждой из молекул, которые есть в этих элементах. Mais le problème supplémentaire, c'est que ces molécules-là, elles polluent aussi lors de leur fabrication l'eau, la terre et l'air. Дополнительная проблема заключается в том, что кроме того, что мы потребляем эти продукты, в процессе их производства происходит также загрязнение ресурсов, таких как земля, воздух. Et ces molécules-là, on dit qu'elles sont rémanentes, c'est-à-dire qu'elles restent des dizaines d'années sans pouvoir s'être dégradées. И говорят, что, ну не говорят, это подтверждено, да, что эти молекулы, они способны долгое время оставаться в этих ресурсных субстанциях в земле, в воде. Et c'est pour ça qu'on a une vraie responsabilité. Quand on choisit un produit cosmétique naturel, en fait, on fait le choix de ne pas encourager la production de molécules chimiques qui polluent la planète. Поэтому, когда мы готовы производить, когда мы производим натуральные продукты, кроме того, что мы помогаем сохранить здоровье людям, в том числе заботимся о здоровье нашей планеты, о том, чтобы сократить их количество в земле, в воде и в воздухе. Oui, c'est un peu la même chose, j'ai déjà dit ça. Donc en fait, dans les produits classiques, les produits domestiques, pardon, qu'on a au quotidien, on a des familles qu'on a déjà citées, donc les phtalates, le bisphénol. В частности, в продуктах, которые мы используем дома, домашней химии, там тоже содержатся фталаты, бисфенол, уже немножко говорили. Et ce qui nous intéresse, nous, bien sûr, c'est la cosmétique en И то, particulier. что нас на сегодня больше всего волнует, конечно, косметика. Les parabènes sont reconnus perturbateurs endocriniens, bien sûr. Парабены, конечно, давно признаны эндокринными разрушителями. Donc les phtalates sont aussi utilisés en cosmétique. Фталаты также используются в косметике. C'est d'ailleurs le deuxième secteur industriel qui utilise les phtalates après l'industrie plastique. Это косметология, это второй сектор, который после химической промышленности использует огромное количество эндокринных разрушителей. Mais il y a d'autres molécules comme le phénoxyéthanol
Есть также другие элементы, такие как феноксиэтанол, qui est un conservateur aussi, является консервантом, le triclosan, триклозан, triclocarban. триклозан. Et j'arrête la liste maintenant. И я могу это долго продолжать список. Voilà, tous ces perturbateurs endocriniens que... Все эти эндокринные разрушители, они входят в наши продукты. Et donc tous ces perturbateurs endocriniens sont l'enjeu de beaucoup de recherches en France et en Europe. В настоящее время во Франции и в Европе проводится все больше и больше исследований эндокринных разрушителей. Parce que vous comprenez maintenant qu'il est important de comprendre la notion de dose d'exposition, à partir de quel petit dosage c'est impactant pour la santé. Потому что вы теперь после этого рассказа, я, наверное, понимаете прекрасно, нужно знать, какая именно доза имеет какое воздействие на человека. Les scientifiques ont besoin de comprendre comment et à quel dosage fonctionne l'effet cocktail. Научные исследователи должны понимать, с какого уровня начинается эффект коктейля. Et puis, il y a un autre paramètre que les scientifiques étudient. Есть еще другой параметр, который изучают ученые. C'est ce qu'on appelle la période de vulnérabilité. То, что называется периодом уязвимости. C'est comprendre à quel moment de la vie les perturbateurs endocriniens sont les plus néfastes. Это нужно понимать, в какой период жизни эндокринные разрушители наиболее опасны. Alors en rose et en violet, ce sont les semaines de développement de la vie du bébé à l'intérieur du ventre de la maman. Например, здесь на схеме розовые и такой светло-сиреневые указаны периоды развития плода. Et en jaune, ce sont les années de vie de l'enfant et de l'adulte. В желтом, рыжем в данном случае это уже годы жизни рожденного ребенка. Et vous voyez, c'est quand même assez incroyablement inquiétant de voir que И очень беспокойно видеть вот то, что происходит. Tous les systèmes physiologiques du corps humain Все физиологические системы человеческого организма получают это воздействие. Ils sont impactés par les perturbateurs endocriniens pendant la grossesse. Во время беременности абсолютно все системы получают негативное воздействие от эндокринных разрушителей. Le système respiratoire, cardiovasculaire, Дыхательная система, сердечно-сосудистая система, le système auditif, слуховая система, le cœur, les reins, сердце, le système immunitaire, иммунная система, le squelette, les os, опорный двигатель, это слово хорошо вспомнил, les poumons легкие, et le système reproducteur. репродуктивная система. Et ensuite, lorsque le bébé est né, И когда уже ребенок рождается, les premières années de la vie sont très importantes, puisque vous voyez que jusqu'à 20 ans, le système nerveux central est impacté. и после того, как ребенок уже родился, вы можете видеть здесь, что первые годы жизни это очень важно, потому что продолжается этот импакт до практически 20 лет. Эндокринные разрушители продолжают воздействие на организм. Jusqu'à l'âge de 15 ans, le système reproducteur est impacté. До 15 лет идет воздействие на репродуктивную систему. Jusqu'à 10 ans environ, le système immunitaire et les poumons sont До impactés. 10 лет воздействие на иммунную систему и на дыхательную систему. Et pourquoi c'est si impactant, surtout dans les premières semaines de conception? И почему это, собственно, так важно, в основном, в частности, в первые недели? Eh bien parce qu'à ce moment de la conception, il y a beaucoup de divisions cellulaires. Les cellules se divisent et se multiplient pour Потому former что le bébé. именно тогда начинает формироваться детский организм, особенно активное формирование его ведется в первые недели. Et donc la présence des perturbateurs endocriniens va contrarier, avoir un effet négatif sur cette Эндокринных activité. разрушителей, они вклиниваются в эту систему, занимают там свои места и развитие совершенно. Et rappelez-vous, tous ces effets négatifs sur les systèmes physiologiques sont
parfois invisibles. On ne voit pas chez l'enfant tout de suite. Не надо забывать о том, что весь этот эффект, все эти эффекты, которые производятся на организм, они абсолютно невидимы, мы их не видим сразу. Mais ça explique qu'à l'âge adulte, alors, les malformations sur les ovaires, les cancers, Но именно это может объяснить, почему, допустим, в возрасте 15 лет у детей появляются какие-то канцерогенные предпосылки. Alors, il y a plusieurs études qui sont des études scientifiques qui sont faites en France. Было проведено во Франции достаточно большое количество исследований. Par exemple, la première étude, elle concerne 20 000 enfants nés en 2011 en France. Например, первые исследования были тестированы в группе, было 20 тысяч детей, которые родились во Франции в 2011 году. Et on étudie l'impact de tous les perturbateurs endocriniens sur le développement du fœtus et sur la croissance de l'enfant jusqu'à l'adolescence. И изучали как раз воздействие эндокринных разрушителей на общее развитие организма. Et dans cette étude-là, quand ils ont fait les prélèvements du sang chez la maman en 2011 quand elles étaient enceintes, И когда в 2011 году были взяты пробы крови у матерей, которые находились в состоянии беременности, 100% des mamans étaient contaminées par des phtalates et des pesticides. 100% этих женщин имели в своей крови фталаты и пестициды. Alors les parabènes, par exemple, n'ont pas été testés parce que ce n'est pas les molécules par rapport à toute l'industrie chimique les plus volumineuses. Парабены в этом случае не были исследованы, потому что это не такой большой процент этого вещества, которое используется. Mais on peut imaginer qu'elles étaient forcément... Можно себе представить, что явное количество тоже было большое. Ensuite, il y a une autre étude qui concerne 3500 couples mère-enfant en Bretagne. Второе исследование, которое проводилось в Британии, это 3500 пар. Исследовалась мама и ее ребенок. Et là, on étudie en fait l'impact de tous les composants environnementaux, notamment les pesticides qui sont utilisés dans la culture. В частности, исследовалось воздействие пестицидов, которые используются в пище, в продуктах питания. Et on a déjà observé qu'ils impactaient la croissance, il y avait un retard de croissance du bébé dans le ventre. И было установлено, что прежде всего пестициды влияют на развитие клеток у матери. Et puis, bien sûr, il y a des études in vivo, in vitro. Конечно, были проведены множественные исследования in vivo и in vitro. Et les résultats de ces études, elles nous disent aussi autre chose. Результаты этих исследований говорят нам еще об одной вещи. C'est qu'il y a tous les effets négatifs dont je vous ai parlé sur les systèmes physiologiques. То, что есть, кроме того, что есть негативное воздействие на физиологическую систему, о котором мы уже с вами только что поговорили. Ce sont des effets directs. Это прямое воздействие. Mais les scientifiques nous disent qu'il y a des effets indirects secondaires. Но также исследования доказали, что есть непрямое косвенное воздействие на все системы организма. Par exemple, l'obésité serait due aux perturbateurs endocriniens. Faites des réunions trop gros. Ожирение, в частности, тоже было признано, что оно связано с воздействием на эндокринную. Et aussi le diabète de type 2. Le diabète. В том числе диабет второго типа. Alors, je ne sais pas si le mot c'est endométriose, c'est une maladie de l'utérus. Проблема заболевания эндометрия. Les pubertés précoces, c'est-à-dire des enfants qui deviennent adultes trop tôt. Преждевременное взросление. Voilà. Ребят, с уважением относитесь к звуку телефона. Поставьте. Товарищи, у кого телефончики звуки включены, выключите, пожалуйста. Alors, je vais vous faire un petit rappel sur les parabènes qui nous Немного напомню вам про парабены. Les parabènes sont donc des conservateurs utilisés en cosmétique conventionnelle. Парабены, как вы знаете, это консерванты, которые часто используются в косметике. Ils permettent de conserver ces cosmétiques très longtemps. Они позволяют долгое хранение косметических продуктов. Mais on sait qu'ils passent à travers la peau. Но мы прекрасно знаем, что они очень хорошо проникают в кожу. Alors qu'en théorie, un cosmétique doit rester à la surface de la peau.
Теоретически косметические продукты должны оставаться на поверхности. On sait que le parabène passe à travers la peau et donc dans le sang et donc dans toute la dans tout le système. В изучении было выяснено, что парабены, они очень хорошо всасываются в кожу и проникают в дальнейшую кровеносную систему. Et puis plus récemment, en 2003, on a eu les preuves scientifiques qu'il y avait des parabènes dans le sang du cordon ombilical de la maman. Также были проведены исследования в начале 2000-х годов, которые доказали, что парабены в том числе были найдены в крови матери, Mais aussi dans le lait maternel. но также в материнском молоке. Et en 2004, on a eu la preuve scientifique qu'il y avait des parabènes dans les tumeurs de cancer du sein chez la femme. Далее, через год были получены результаты, доказывающие, что парабены обнаружены в различных опухолях груди. Et c'est vraiment en 2005 que les choses ont beaucoup changé, que ça a été communiqué dans les médias. В 2005 году очень сильно изменилась ситуация, потому что подключили средства массовой информации к этой проблеме. Это было очень так, сильно транслировалось через средства массовой информации. Parce qu'un professeur italien, un professeur d'art, a montré que quand on mettait des parabènes en contact avec des cellules de cancer du sein, alors la tumeur elle grandissait beaucoup plus vite. Было проведено исследование итальянским ученым в это время, которое доказывало, что если парабены попадают в уже зарождающуюся раковую опухоль, они ее побуждают к увеличению. То есть они к росту, да, ускоряют рост раковых опухолей. C'est la preuve que c'est un accélérateur de développement de la tumeur. Таким образом было получено подтверждение, что это акселератор роста раковых клеток. Et puis, on sait aussi que ces parabènes ont un impact sur la reproduction. Donc, chez l'animal, on a des preuves, ça rend les animaux infertiles. Также мы уже говорили, еще раз повторимся, что исследования подтвердили, что парабены влияют на репродуктивную способность организма. Исследования были проведены у животных. Et chez l'homme, on n'a pas les preuves, encore une fois, parce qu'on ne peut pas faire des études, on ne peut pas donner. Человека, к сожалению, таких подтверждений не было получено, потому что мы не можем исследовать на человеке. Mais c'est très fortement suspecté. Et l'OMS, Organisation mondiale de la santé, dit que tout ce qu'on connaît aujourd'hui sur les perturbateurs endocriniens, c'est la face émergée de l'iceberg. C'est que le début de la mésalapsie. Всемирная организация здравоохранения на сегодня подтверждает, что все, что мы знаем сегодня о парабенах, вообще об эндокринных разрушителях, это только самые поверхностные знания на самом деле. Et c'est pour ça qu'en France, notamment au Danemark, qui sont les pays européens les plus engagés, on fait beaucoup de communication pour informer les gens, pour qu'ils fassent des choix de consommation différents. Именно поэтому во Франции, в частности в Дании, это такие передовые страны в Европе, которые занимаются этой проблемой, очень широко информация транслируется через средства массовой информации, через интернет, потому что мы обязаны донести эту информацию людям, чтобы они понимали, что происходит. Et ça, vous voyez, c'est assez récent, ça date de quelques années seulement. Это достаточно такая свежая информация, это стало длиться последние несколько лет только происходит это. Et je devine que chez vous, ça sera la même chose dans quelques années. И я подозреваю, что у нас, наверное, у нас здесь это как раз скоро будет такая, уже начинается. De plus en plus, de plus en plus. Parce que quand on est informé, forcément, on a envie de faire des choses différentes. Когда ты имеешь информацию, кто владеет информацией, тот владеет миром. C'est pour ça que notre philosophe français dit que la connaissance